күннен 5 жылдан кейін мүмкін оңып кетемін бұл бұзық болсын. Құдай тағалам бай оңып кетші мүмкін 5 жылдан кейін аз срок беріңіз. То есть он должен был фактически ее изнасиловать или фактически убить, и только тогда стечение обстоятельств показывает, что только тогда бы было проведено лишение свободы. А что говорит сама Асель? Какое ее состояние? С Асель мы еще не разговаривали. Я не знаю, как мы будем это озвучивать ей, потому что мы сейчас твердо понимаем, из тех 20 лет, которые сегодня были озвучены, он уже 1,5 года отсидел по срокам. И день за 2 дня считается в СИЗО, и если он сейчас еще будет подавать апелляции, то это еще будет ускорять срок его, наоборот, уменьшать срок его нахождения в СИЗО. Мы твердо понимаем, что после того, как с 20 лет пройдет 2/3 сроков, он может попроситься на условно-досрочное освобождение. Мы четко понимаем, что он может попроситься на колонию поселения после отбытия. То есть риски очень большие. А учитывал ли суд те обстоятельства, которые он использовал раньше? Да? Например, он говорил, что он единственный кормилец матери, инвалида. Он сегодня эти вещи не говорил на процессе. Сегодня на последнем слове он заявил о том, что просит снисхождения суда, райымчылыгын сурады, соттун райымын сурады. 5 жылдан кейін мүмкін мен оңолуп кетермин, эң азыраак срокты бергенге сураймын деди да. Мен ошонун видеосун тарттым. Анткени тарыхка бул анын сөзү калыш керек да. Эми билбейм, ичимде аябай мындай акыйкатсыз деген сезимдер болуп турат да. Биздин мыйзамыбыз эмне себептен кээде иштейт, кээде иштебейт такталган жерибиз да. Ошо мыйзамда такталган нерселерчи бул мындай эч мындай сот бар, мыйзам бар, бирок адамгерчилик да болуш керек. Бул жерде сотту да күнөөлөй албайбыз. Юрист катары түшүнүп атам, себеби мыйзамда чектелген нерсе менен эле өкүм чыгарылат депчи. Бирок акыйкаттын баасы башка окшойт. То есть, еще раз уточню, его приговорили к 20 годам, из них 1,5 года он уже просидел. Ну, вы да? считаете, 27 сентября он был осужден, с 27 сентября прошло уже 4 месяца, день за 2 приравните, грубо говоря, 8 месяцев прошло. Плюс то, что он сидел до первой инстанции в суде, пока Токтом Маматов ему пробацию избирал, он же тоже под арестом был. Там примерно 6-7 месяцев. 6-7 месяцев это уже год. И плюс здесь 8 месяцев. Ну, грубо говоря, по грубым расчетам, это 1,5 года он точно уже просидел. Из 20 лет которых. А вы будете обращаться еще? Мы еще не знаем. В части возмещения, что нам суд возместил моральную компенсацию в сумме лишь 2 миллионов сомов, за вот то, что он причинил такие увечья и страдания Аселе, мы в этой части абсолютно не согласны. Не обсудив с семьей, мы не знаем, я не знаю пока, будем ли мы подавать апелляцию в этой части. И опять продлевать ему срок нахождения в СИЗО.